buenos días. Начинаем с вами беседу на тему тестирования духа. Nuestro tema de hoy, empaquetar el espíritu, es un Представляете, tema principal. э, что самое удивительное, Lo más достаточно sorprendente, востребованное, но никто не обращает nadie presta внимания на atención эту востребованность. a Давайте este tema tan немножечко это importante. разберем. Vamos a trabajar Ну, hablar вначале un poco acerca de eso. нужно принять Al principio debemos саму aceptar концепцию, el что дух — concepto это mismo тело que el или некое тело. espíritu es determinado cuerpo. И то есть вообще идея существования La природы idea de la той или иной existencia степени de определяется determinada naturaleza se своей determina одушевленностью por su или alma одухотворенностью o, макрокосмоса. ani- И вот o как раз этих espiritualidad двух del macrocosmos. свойств Y en estas dos cualidades отталкивается существование se того basa la или иного existencia тела de и determinado его, cuerpo соответственно, y su классификация clasificación в этом числе. correspondientemente. И так живет весь Y макрокосмос. así vive todo el microcosmos, То есть, macrocosmos, perdón. и что самое Lo más интересное, что interesante макрокосмос es представляет que el разные уровни macrocosmos tiene вот этой diferentes niveles одушевленной или de одухотворенной природы, naturaleza и мы animada o можем говорить о espiritualizada y существовании, podemos hablar de la скажем, жизни existencia в соответствии с теми или иными en кондициями correspondencia con тела. determinadas То есть, condiciones del когда cuerpo. если жизнь, где-то надо говорить о каком поле мы O говорим. sea, И cuando вот это hablamos de как una vida, такой debemos концептуальной considerar de qué форме campo estamos жизни. hablando Даже de если vida. взять нашу жизнь, да, люди ходят, Por ejemplo, nuestra да, у vida. них есть тело вроде бы, есть La мозги, gente anda por но la очень calle, разные tiene формы cerebro, называть tiene это cuerpo, жизнью. pero eso no podemos Это действительно llamarlo функции, vida, ради podemos которой llamarlo человек determinadas funciones выполняет con las соответствующие cuales la своими persona настройками, cumple según своей sus ментальностью. Но sintonizaciones y на уровне mente, нашей, incluso en el да, nivel, если вдумчиво или nuestro проницательный наблюдатель, он скажет, nivel. что это нету природы одушевленной No hay и naturaleza нету тем более animada, ni mucho одухотворенной menos у espiritualidad большинства en la людей на mayoría планете, de la нашей gente que планете. habita nuestro Ну, и так planeta. далее, в макрокосмосе. В общем, такое разделение Y la misma существует. división existe en el macrocosmos. И что выйти за, конечно, пределы Y para данного, superar estos нужно límites, уметь познавать hay que saber глубину conocer la profundidad духа, del но и espíritu. самопознание глубины духа, Pero el conocimiento оно mismo уже de la profundidad del espíritu se соотносится с corresponde понятиями con el concepto de эпокирования. empaquetarlo. Несмотря даже на то, что каждый человек Sin все равно considerar que cada руководствуется persona se уровнем guíe por своего el духа, nivel de уровнем su своей души. espíritu o su alma. Да, то есть многие вещи, Hay которые мы muchas cosas que реализуем, это realizamos и следствие que son заложенной consecuencia какой-то программы. de un И эта programa программа — inherente это que tenemos. технологический процесс, Y este programa который es un нам proceso tecnológico предлагает que то или иное se nos функционирование ofrece само determinado по себе. То есть funcionamiento. это данность, O sea, es un hecho, un don которая, в общем-то, и сформировала изначальную концепцию que formó un приятия concepto inicial мира, когда люди del mundo смотрели cuando на la gente природу духа. consideraba la Да, naturaleza del и, espíritu, в общем-то, самая древняя наука, que es la да, она ciencia в más таком antigua, форменном виде существует, шаманизм, да, она как раз есть наука que es la о духе ciencia или о acerca взаимодействии с del духом, espíritu o в la которой, в interacción con el общем-то, espíritu. та необходимость или потребность, заложенная в каждом Es una из нас. necesidad que es inherente a cada uno de nosotros. То есть это естественная потребность человека, в общем-то, обращать внимание Hay на que природу своего духа, даже las personas иногда normalmente no не prestan понимая, atención a la что naturaleza de su espíritu, имеет no дело entienden как o no раз с духом. Ну, aceptan помимо всего que прочего, tienen uno así. дух — это и есть Además, el espíritu резонатор es determinado определенный, который resonador делится que на se две divide важные en dos функции. funciones Он либо importantes: поглощает энергию, o либо absorbe, источает энергию. И traga отсюда идет в том числе energía o и функционал la человека. energía sale de él. А,
Самое Y lo интересное, más конечно же, interesante это понимать es структуру comprender la природы духа, estructura o la например, naturaleza del espíritu cuando пакетирование hablamos de empaquetar духа, да, то el есть espíritu. это ну, многофункциональное Es un понятие. concepto Да, то есть он не multifuncional. есть что-то там No es сложил, а algo что-то там отдал. que absorbió algo, Что-то entregó algo, dejó да, algo. это есть условие Eso es una взаимодействия condición либо para с la одушевленной, либо с interacción одухотворенной o con la природой. naturaleza animada Вот o смотрите, con la в нашем espiritualizada. En пространстве nuestro существует espacio existen несколько полей. varios campos Они разбиты на группы, на que se dividen структуры en estructuras, en энергетические, которые, в grupos общем-то, energéticos que представляют ту representan или иную природу. cierta naturaleza Либо одушевленная, o это animada. значит сознательная. Animada no significa Ну и мы, consciente, в общем-то, мы pero одушевленная природа, но не значит, что мы сознательны. también tenemos una Рождаемся, у нас naturaleza головной мозг, animada, pero речь no la идет о той concientizamos. O степени sea, наше nacemos, сознание или tenemos un чему cerebro, оно pero no в sabemos соответствии con ему. qué И espíritu одухотворенная природа, correspondemos. да, Y la где naturaleza espiritualizada, por otro мы lado, следуем donde постоянно seguimos неким constantemente сознательным cierto принципам, principio которые consciente заложены que es inherente, или, скажем, вшиты в нашу природу, даже если está мы их inscrito en не nuestra понимаем. naturaleza, incluso si no la comprendemos. Ну и как бы считается, что существует некое Y se considera que изначальное existe концептуальное una формирование formación духа, conceptual которое original связано с del espíritu природой relacionada con la некого naturaleza единого de для каждого cierta, из нас поля или de первого, cierto который, в campo общем, повлиял на наше íntegro порождение. que influyó en И в nuestra этом generación acá. поле мы, в общем-то, у нас Y закладывается en este campo se та или иная establece концепция. determinado Ну, раз concepto. мы сюда приходим Si в таком estamos состоянии, в acá котором en el мы, estado мы en как que минимум estamos, одушевленные. como mínimo estamos animados. Уже одухотворенность, да, это даже, Mientras que la собственно говоря, espiritualidad уже даже zачастую a menudo работа, es un причем не trabajo обязательно nuestro, даже сознательная. e То incluso есть puede если ser наше no consciente. сознание достаточно Si крепкое, tenemos la у нас conciencia наша bastante душа, она fuerte, нас nuestro само espíritu толкает и выводит на некие nos lleva a укрепляющие un некое determinado состояние или estado функции. de fijación o То есть función de зависит от fijación того, fijo. каково Todo depende вот это твердое тело духа. del Твердое cuerpo тело духа, duro да, del это espíritu, по сути атомы, que es, молекулы и que es el ионы. То átomos, есть вот это moléculas e распределение ionos. между Y la молекулами, distribución атомами entre los и ионами átomos, определяет, moléculas y ionos к какому мы полю determinan относимся. a qué Потому что campo и если мы берем вот pertenecemos. первое поле, Y si то, что tomamos el primer породило campo того que сознания generó какого-то, algo, предопределившее, что у нас некое o человеческое el начало, cuarto que оно predeterminó que дает tenemos un характеристику inicio, un origen humano, некой, так скажем, решетки для нашего духа, e- eso es кристаллической como решетки. una red Сильное и cristalina de слабое– nuestro это другое espíritu. Si дело. es fuerte o débil es otra Второе, cosa. третье, El да, если segundo y мы el tercer разберем, это, в общем-то, campo es cuando вегетативная природа, pertenecemos a la которая не naturaleza наделяет vegetativa que нас no nos dota достаточно de сознанием, но conciencia, наделяет некой одушевленной sino de природой, una как naturaleza это с растениями animada и como животными las происходит plantas в y конечном счете. los animales. И по сути, да, то есть мы Y de можем быть hecho аморфными телами, podemos tener то есть un распадающими, разлагающими, cuerpo как раз второе, третье amorfo поле. que se В этом случае, descompone. если мы Este es такие el создаем campo, tercer campo. гармоничные, Entonces, потому el что они espíritu, имеют ¿qué puede hacer en este а, campo? сцепление No se необходимое, которое engancha бы позволяло ему con este campo que le реализовываться, permite а уж тем более продолжать realizarse, ni существовать в mucho этом menos мире. seguir Вот. existiendo. И нужно многое что Es изменить, necesario как, cambiar собственно, muchas египтяне cosas начинают делать, como чтобы перейти как hicieron раз los из аморфного egipcios, состояния pasar в de un некое estado более amorfo а, a otro выверенное, так скажем, más alineado, структурирование agrupado, периодическое. geométricamente construido. И за счет сцепления A través del определенных, enganche собственно, групп de determinados grupos внутренних, которые мы не internos que чувствуем, no которые sentimos, pero нас представляют nos и которые, в representan общем-то, y определяют determinan безвременность. la Чем intemporalidad. интересен дух?
con qué es невременные interesante el параметры, espíritu. Él именно единицы determina los параметров. parámetros intemporales y no temporales. То есть упорядоченность, O sea, собственно, вот el этой orden частицы в de нашем las духе partículas de говорит, nuestro на каком espíritu nos уровне мы habla находимся. de que determina nuestro nivel, en qué nivel estamos. И когда мы говорим Cuando о нашем hablamos низшем de духе, nuestro espíritu и мы inferior это видим, y vemos eso, да, то есть стремление у людей, la его aspiración de тоже la gente, эпикетировать. también Связано hay это, que empaquetarlo, связано с sea питанием, с задыханием. То cuidar есть la вот то, respiración, la что alimentación, ¿qué es lo que происходит, pasa? не использовать No процессы, se usan которые los делают наш procesos, дух еще более аморфным. se Это usan может procesos быть que вызывать hacen el этикетирование espíritu aún духа, как más человек, который amorfo. сидит за Eso дыханием, también es como он уже empaquetar el espíritu cuando, занимается por ejemplo, этикетированием духа. la persona cuida su За respiración дыханием тоже y la он alimentación уменьшает también. O окисление sea, reduce cuando se trata или de la respiración, это reduce аморфное la состояние, oxidación, que es un которое estado пропадает. amorfo del То есть espíritu que даже se на уровне, так descompone, скажем, базовых incluso полей, en el которые nivel de los к нам campos есть, básicos que son пока мы находимся, más мы cercanos a все равно, nosotros mientras estamos aquí, хотим или нет, queramos o озадачены no, этикетированием духа. estamos con las tareas de Либо empaquetar мы el что-то espíritu. делаем O hacemos algo хранительное, para либо conservarnos, мы что-то o делаем, чтобы hacemos еще больше algo para разрушить. destruirnos Ну aún и судя más. по тому, как люди питаются, Pero можно según la увидеть forma de alimentarse de la gente, таковой pueden степень ver el grado их de su разрушения. destrucción. Хотя, конечно, нельзя Aunque сказать, no что se человек, puede который decir que una питается persona плохо, он que обязательно себя se разрушает. alimenta mal Потому что если все-таки se пришел destruye с porque depende показателями высокими, de los он себя indicadores понижает, que но не vienen. Si, por разрушает. ejemplo, son Поэтому altos, тоже надо здесь no говорить, se, существует он no se такой conserva, pero либо tampoco se destruye. образ жизни вроде бы не годится какой, а все равно у него там Por все ejemplo, tienen una хорошо. forma de vida no muy У buena, него pero хорошо por по otro отношению к lado другому le sale todo по bien трудам, en la vida. аморфное, Pero todo по eso en отношению к своим comparación собственным все con равно una persona идет на que tiene понижение. naturaleza Это amorfa, естественно. pero en comparación consigo misma va reduciendo su propia Уже naturaleza. тогда мы можем переходить на Entonces понятие podemos одухотворенности духа. llegar al concepto de la Одухотворенный дух, он espiritualidad del начинается, espíritu. связан с более Eso empieza сложными, y está сложными relacionado высотками, которые в духе, и они con относятся к redes полям, cristalinas más может быть, так и к altas. первому, то есть первый нас породило, Y aquí podemos шестой, considerar седьмой, el primer, восьмой el и девятый. sexto, séptimo, octavo y То есть это noveno campo. одухотворенные поля, Son которые нас campos espiritualizados вставляют более que совершенную establecen en nosotros кристаллическую структуру, которая una внутри нас estructura становится cristalina уже más нами perfecta руководит. que То nos есть есть некое guían, nos направление, maneja. некий Es тонус, который determinado нами tono, руководит. tensión que nos guía. Конечно, это Y предполагается, claro, eso что этот дух, presupone он que el идет от espíritu сознания. В proviene нем de есть некое la сознание. conciencia, o sea, Да, tiene если determinada аморфное нет conciencia. сознания, Si lo amorfo no tiene или conciencia оно o подчинено está obedecido телу, al так скажем, cuerpo, то здесь у нас pues уже aquí исходит от ya того, что proviene некое de que сознание hay сформировало determinada условия для conciencia que развития formó себя condiciones para el внутри, desarrollo de sí собственно, mismo наших координат. dentro de nuestras coordenadas, por así И decirlo. даже если мы E не incluso si no воспринимаем это, мы все равно percibimos пользуемся eso, de todas этими formas вибрациями, usamos и estas это очень vibraciones важно и y eso достаточно es muy интересно. importante e interesante. И вот смотрите, что мы можем ¿Qué наблюдать? podemos observar? Что даже Que в incluso en этом este аспекте aspecto непонимания de так люди incomprensión, занимаются пакетированием ¿cómo духа. hacemos, cómo Вот empaquetamos сколько el людей espíritu? ¿Cuántas стремятся personas медитировать. aspiran a la meditación, a Медитацией meditar? это назвать можно с очень большими оговорками. Y eso Нужно es умение. Но meditación, no es стремление-то tanto есть. meditación porque se necesita Откуда оно исходит? habilidad, А оно исходит pero от того, está что la человек aspiración что-то de хочет dónde сохранить. proviene, porque Что-то хочет de que la сохранить, но не persona может quiere conservar расшифровать algo, pero no puede мотивацию, descifrar la которая его motivación que толкает le на то, empuja чтобы он занимался a que медитацией. haga, por То есть ejemplo, la да, meditación. он ищет O sea, чего-то, как ей себя busca сохранить. Но сознание не para может это conservarse, pero la определить. И conciencia может no быть, puede тут как раз determinar de воспитание и dónde viene. образование не Tal vez помогает. su Но formación y это educación no тоже le очень ayudan, хороший pero es пример, как un ejemplo очень muy люди bueno como занимаются muchas пакетированием духа, не personas понимая,
мальчиками, hacen, они занимаются empaquetan su медитированием, espíritu sin потому comprender что, que lo по hacen, сути, porque, даже взять саму por медитацию, ejemplo, la она состоит meditación misma из разных consta de уровней оценки, diferentes вариаций niveles другой, de aspectos каких-то y особенностей. también culturales, Да, например, под peculiaridades culturales, donde можно la meditación подвести очень многие какие-то законы puede именно cumplir con muchas вместо leyes, lugares, поведенческого характера и comportamiento практического характера. o carácter Но в целом práctico, связано с pero неким todo esto está упорством determinado сохранить con un сознание. intento de Понятно? conservar la Потому что conciencia, сознание, оно porque la является conciencia es el предположением для fundamento para la реализации realización de сознания la или conciencia не только dentro del нас, но и espíritu, наша no solo en духовная часть nosotros, sino también ребенок, он не понимает, потому что он en не nuestro пользуется espíritu. сознанием своего духа. Pero la Он persona пользуется no сознанием, usa la которое он conciencia de su развил, espíritu, usa la сознанием conciencia que ha является desarrollado, que no раздражением, es una которое conciencia, es una активировало некие agitación процессы, que activó поддерживающие аморфное determinados состояние. procesos Вот он, que видите, человек в mantiene течение el жизни, estado он amorfo. поддерживает аморфное Durante su состояние. vida, la persona mantiene su estado И, amorfo. понятно, оно потом распадается, Claro, después se перестает descompone, быть. deja de И existir дальше, собственно говоря, y después говорить о том, что человек что-то hablar здесь de que сделал, la persona, нельзя. el ser Хотя humano все hace равно algo acá, мотивация no se духа, puede. она его толкает Igual la на некий motivación de интерес empaquetar el в это. espíritu le empuja a И ciertos intereses, а, por así decirlo. как, собственно, впрочем, и стремление людей развиваться. Incluso la aspiración Смотрите, de las personas внутренними de какими-то desarrollar, o sea, практиками, prácticas какими-то internas, системами внутреннего развития, sistemas del это есть desarrollo тоже interno, попытка también es un компенсировать дух. intento de Собственно, empaquetar el чем мы espíritu. занимаемся или как, O мы не sea, будем no разбирать. vamos a aclarar el tema Это qué hacemos y cómo уже lo hacemos. не тема No es el сегодня. tema de la charla hoy, Тема та, что sino есть el стремление que existe la упорядочить aspiración a ordenar некие процессы ciertos или procesos o усовершенствовать. То есть он perfeccionarlos. Eso позиционирует también es дух. То есть empaquetar el сегодня человек espíritu. приходит, это дело, Quiera o no, занимается uno медитациями, там, йогами, там, тайчи hacer и прочими meditación o tai chi, процессами, etcétera, не даже procesos определяя sin качество этого, determinar la он calidad de занимается eso. Lo que пакетированием духа. hace es Как empaquetar su минимум он espíritu, не разрушает porque como mínimo no внутреннее destruye su состояние. estado Если везде interno, там обращается внимание на porque se состояние presta команды, atención состояние de la mente en осознанности, blanco, состояние del дыхания, estado de la состояние движения. respiración, Это movimiento, очень-то alimentación. любопытно, и Y ничего eso тут, es собственно, curioso. оказывается, нет удивительного и даже неясного. No hay Просто nada вопрос никто confuso o не sorprendente укрепляется acá. Lo до que pasa уровня es que nadie se сознания своего, profundiza hasta llegar al nivel de su тут conciencia, требуется не только que же donde se implica какая-то no solo идеологическая una модель, да, ideología, типа давай-ка ты иди-ка за своим сознанием. А много sino говорят там, también избавься там от controlar своего su эго, conciencia, от porque своего muchos я, dicen, или два я, или deja три я, tu ego a tu или yo, o два dos yo, o tres yo, одного соседа, o mi то ego в y dos de реальности los это vecinos, же egos, не решает pero eso no вопрос. cumple Но con la tarea. создает некие побуждения. Pero igual То crea есть, но determinadas это уже обусловлено внутренним строением сознания. aspiración. Да. То есть наше внутреннее строение, Nuestra которое construcción исходит из interna строения es сознания нашего importante, que духа proviene de и la из aspiración a уже construir la conciencia de nuestro нарушенного, а может быть espíritu, и улучшенного процессе donde нашего puede ser существования здесь, mejorado которое не o только empeorado en el предопределяет proceso de la vida, que predetermina сознание нашего духа, ну и la может conciencia de улучшить в nuestro конечном счете. espíritu y puede también И вопрос, собственно говоря, perfeccionarlo. конечно же, в интерпретации. Но говоря о Pero пакетировании hablando духа, del конечно, empaquetar мы в el первую очередь должны espíritu, говорить sobre о todo debemos сознании. hablar de la Да, вот сейчас я conciencia, сказал там молекулы, атомы, moléculas, ионы. átomos, Да? ionos. Но вот если взять наше Pero si тело, tomamos nuestro cuerpo, lo удивительный аспект. sorprendente То есть aspecto aquí наш es que внутренний мир, en nuestro mundo собственно, interno se делится на divide более en грубое тонкое mm, и более тонкое тонкое. más Более грубое тонкое. grosero, Молекулы, sutil грубо y говоря, sutil, sutil. они находятся Las в нижней moléculas части тела, más там, groseras, ядовитость, sutiles, соляная están en la кислота, но parte они inferior del не cuerpo, имеют той no силы las vemos y цепления, no tienen fuerza как de атомы. engancho, como por ejemplo Атомы, los как более тонкие, átomos, они como más находятся finos los átomos, например, están как человек arriba. вырабатывает El que la persona сознание, genera усиливает сознание, fortalece su естественно, conciencia в правильной en la конфигурации. configuración Это correcta. важный Eso es момент. un momento Не importante, просто no усиление simplemente сознания, а правильной конфигурации.
fortalecer la conciencia, sino en la configuración correcta creamos una red. O sea, debemos pensar desde la posición de considerar la red de pensamiento que formamos. Eso también es inherente a está en muchas tradiciones donde la persona aprende a enfocarse. O sea, la persona pone su dedo así y trata de enfocarse, sino ahí dentro trata de enfocarse. Y hay variantes en este lugar donde. Вот это вот Y расположение, esta конечно же, атомов, ионов posición de los и átomos, молекул — это los важный iones y аспект в задачах las moléculas пакетирования es духа и importante уровень, tarea en el собственно, empaquetamiento духа, del который мы espíritu y el nivel понимаем. del espíritu que То есть, consideramos. то есть дух — это, собственно, O sea, el совокупность espíritu es un точек conjunto de некого puntos de пространства cierto внутри espacio нас dentro de nosotros или где-то еще, y en algún otro lugar который может que puede существовать, existir который y предопределяет predetermina la существование existencia de сознания. la Вот смотрите, мы conciencia. говорим, люди говорят, как Mucha там он gente живет, dice, ¿cómo что он там, vive я не понимаю, как там esa можно жить, persona? No и в entiendo каком cómo теле. puede vivir А мы понимаем, как мы здесь Mientras живем? que Кто nosotros понимает сознание comprendemos своего духа? cómo vivimos. Очень мало ¿Quién кто понимает сознание comprende своего la духа. conciencia de su espíritu? То есть мы просто пытаемся Simplemente tratamos de расшифровывать. Знаете, descifrar. мы все Todos переводчик acá somos como нашего unos какого-то внутреннего traductores de сознания, nuestra conciencia который внутри interna нас que живет, и vive мы dentro de ему что-то nosotros, там pero ты-ды-ды-ды-ды-ды, hace оно eso куда-то привело нас, что-то y, мы y изучили, nos кто-то lleva a мы там algún lugar, estudiamos algo, заинтересовали nos себя чем-то, и interesamos в por общем-то в algo конечном y счете al всю final, жизнь durante toda занимаемся la vida, интерпретаторами es- нашего сознания, interpretamos ну, nuestra представителями conciencia, no сознания, так. representantes, Вот. И если убрать всю intérpretes. интерпретацию, мы опять Si возвращаемся к hablamos de la непознанному сознанию. interpretación, volvemos Знание a непознанное la живет там, conciencia разбирается. no То conocida, есть непознанное сознание la здесь и непознанное conciencia сознание, desconocida aquí которое y нас la привело сюда, они одинаковы. То conciencia есть ничего не desconocida меняется. del lugar de Если мы donde не улучшаем как vivimos бы es igual наше si сознание no здесь. hemos mejorado nuestra То есть условия, conciencia aquí. которые формируют O силу, sea, las они condiciones que forman la различны. fuerza nos Интересно, van a что determinar. таких групп этого сознательного Y присутствия estos в grupos de начале la 11. conciencia consciente acá son 11, 11, ну, они, конечно, имеют свои pero периоды, tienen sus periodos которые формируют que forman определенное напряжение. determinada Вот tensión. 7 периодов напряжения. 7 periodos de tensión И tenemos. это связано Está relacionado с тем, con что нас породило. Это одно — aquello que nos напряжение. Второе — это generó acá, представление нас después человеческим la форм, representación de nuestra что мы forma humana, понимаем как четвертое интегральное que поле, se comprende соотносится como к el четвертому интегральному полю, cuarto потому campo что здесь integral, есть está некая relacionado con задача, el которую cuarto надо campo реализовывать. integral, o Более sea, una tarea интересно que hay que realizar пятое acá. поле, оно не Más представлено interesante es el quinto campo, que no está в representado макрокосмосе, en так el скажем, macrocosmos в чистом виде. en Это su здесь forma элемент pura, porque преобразования es или un улучшения, elemento который de само по себе становится transformación плохим. o И mejora, оно que es тоже como un campo. рассматривается. Y también Ну se и шестое, considera седьмое, восьмое, sexto, девятое séptimo, поле, octavo y соответственно, noveno они представляют свои виды representan su tipo de напряжения, tensión которым мы со- con, соответствуем. con los cuales Но эти correspondemos. Y семь estos полей, 7 campos, чем они интересны? con, Они имеют ¿por qué son горизонтальное расположение, interesantes? Tienen una которое posición каким-то horizontal образом связывает нас que с nos Землей. conectan de alguna manera con la Правда, есть Tierra, еще и y вертикальное también existen расположение, то verticales, есть более высокие o sea, десятое, más alto, одиннадцатое, décimo primero, двенадцатое décimo поля, segundo y они décimo имеют tercer campo, вертикальное tienen una расположение posición, perdón, духа сознания, и vertical оно del espíritu, de la conciencia, где-то напоминает que se где-то схема parece такая, al что esquema до десятого hasta el поля campo décimo primer, атом внутри el молекулы, átomo dentro de la а теперь, molécula tenemos, начиная с y десятого, desde el décimo молекула primer, внутри атома. la molécula está dentro del Да, то есть все átomo. O меняется. sea, todo То есть cambia. меняется вообще парадигма Cambia el paradigma de la существования тела. existencia del cuerpo. Поэтому, находясь Por в eso, пока в estando горизонтальном параллельном en состоянии, estado мы не horizontal можем paralelo, no даже podemos ni siquiera допустить, как aceptar это может cómo быть, puede ser eso. только если принять на веру. Solo podemos Это creerlo, недостаточно. que no es suficiente. Ну
Pero определение esta границ внешней predeterminación политики de los оно campos интересно, но superiores es сегодня interesante, мы не existe, можем pero беспокоиться, no а как podemos пакетировать эти preocuparnos поля. cómo Они сами empaquetar estos очень даже campos. хорошо Ellos, беспокоятся по этому поводу. ellos mismos se preocupan pues, por este Ну proceso. и, конечно, дальше нас Y интересуют luego nos основные, interesa возможно, аспекты los aspectos существования de la души. existencia del Они alma. начинаются, а, они определяются как Se раз этим predeterminan por энергетическим estos уровнем, niveles которые energéticos и характеризуют то или que иное поле, caracterizan determinado которым, campo. если хотите, это атомный радиус. Es como un Вот radio какой de вид энергии átomo, генерируется, и atómico, они делятся по y полям se как раз divide этих en campos, генерирования. campos de generación. Они формируют тот или иной вид Forman ионизации, determinada ionización, то есть это вид дыхания, если es un хотите, tipo de или respiración энергообеспечения o души. То есть мы abastecimiento как питаемся, energético мы del alma. говорим, вот мы энергетически Por себя ejemplo, cómo обеспечиваем nos этим. alimentamos, Вот. obtenemos energía de esa Друг forma, душу-то мы так не pero обеспечиваем, nuestro alma у no другая la система abastecemos de energía de esa forma, tiene энергетического otro потребления esquema или de насыщения. absorción y alimentación energética. Ну и дальше, собственно, сила, Y después сама сила расположения в поле eh, la может fuerza misma сохраниться de в la поле, disposición en el campo, si puede который можно сравнить с такими conservarse en el параметрами, campo, как que puede compararse con los parámetros como электроотрицательность, да, то electronegatividad, есть o притяжение sea, la или atracción устойчивое o la положение, которое posición позволяет firme que сохранять энергию. permite conservar la Кстати, где-то energía. напоминает Se это parece al estado состояние нормальной женщины. de una mujer Состояние normal. нормальной El женщины estado de una mujer normal es электроотрицательное. То есть electronegativa. не значит, она плохое, Eso no хорошее significa делает. que es Наоборот, malo, al чем revés, больше es bueno. электроотрицательных Cuanto женщин, más тем mujeres больше будет electronegativas hay, положительно tanto отрицательных más мужчин. positivos Ну, то есть, negativos которые hombres подходят habrá по своей que природе. provienen de su Потом naturaleza. Y después и другим типа достанется. Вот, уже никто, entregarán a los demás, не сохраняя себя, может делать что-то sin в этом роде. considerarse, conservarse a sí Ну mismo, no и se puede потом уже ayudar a резонирование, los demás. связь со схожими структурами. Y Вот después viene la как conexión con otras estructuras упорядочить semejantes, o пространство. sea, ordenarse en el espacio. И одно пространство состоит с большим Y un количеством неупорядоченных частиц, espacio consta de неупорядоченных частиц. partículas no Другое, ordenadas. чем выше пространство, Después тем более tenemos упорядоченное. otro espacio В этой superior donde синергии, están más ordenadas собственно esas говоря, это partículas. Y предопределяет todo и eso существование predetermina la нашей existencia души или духа. de nuestra alma o espíritu. Таким образом, поля 10, 11 Y и los 12, campos они décimo имеют primer, segundo y изначальное tercer сознание. tienen Сознание una само по себе. conciencia original, Да? o То sea, есть, la conciencia dentro de sí если misma. чем грубее Cuanto más душа, то изначально grosera тело, потом es сознание. el А чем alma, выше, изначально сознание, más, потом тело. И más это grosero es el cuerpo. здесь речь идет о сознании как о Se некой trata de una conciencia como конфигурации una configuración энергетической, energética которая обладает que большей posee степенью, mayor grado, большей силой и más большими fuerza y возможностями más в конечном счете. capacidades. Ну и характеризует, Y конечно, se эта caracteriza природа светимость. por la naturaleza de Да? la luz, luminosidad, Порождение o sea, светимости, la generación de luminosidad и которую она сама себя и пакетирует. que empaqueta a Это, sí знаете, можно misma. сравнить Se puede comparar с где-то с цепной реакцией ядерной. con В una общем-то, это ядерная физика в física конечном счете. nuclear, con un proceso nuclear. То есть, ну что для нас? Pero Для ¿qué нас, es lo que nos например, одно interesa a высшее сознание. nosotros? Estas Мы какие-то conciencias superiores. такие пониженные, Nosotros вот там somos какое-то así высокое, значит, это bajos, hay algo не для нас, superior это не мое. y la gente Значит, dice, это oh, eso no действуйтесь lo на то, tengo на том inherente, no es преимущество, para типа mí. моя хата с краю, ничего не Muy, знаю, muy rápidamente да, encontramos как больше, так и продолжаю. В la реальности excusa para это seguir не совсем viviendo честно. como vivo. Y eso es Это muy есть interesante. Es понимание la тех аспектов, comprensión de например, determinados взаимодействия нашего aspectos de головного мозга с interacción de костным мозгом. nuestro cerebro con la Да, médula которое ósea.
многим que другим también nos abre la Ну и здесь, puerta конечно, a la уровень comprensión высокий, de muchos когда мы procesos понимаем internos. вот этот обмен Es muy alto nivel со cuando структурой, comprendemos с este сознанием, да, то есть intercambio de la если estructura это con la conciencia. структура, это La сознание, médula ósea а es la это содержи... estructura головной мозг, y это сознание, el, содержащее el все вот эти cerebro всякие, es la conciencia. то есть O функционирование sea, el неких funcionamiento de принципов determinados внутри нас, principios даже superiores dentro при de том, что nosotros, мы не дотягиваем до incluso si многих no высших. llegamos a estos. То есть уже то, что O мы sea, обладаем el que мельчайшими tenemos возможностями capacidades высших полей, superiores, de наверное, campos делает superiores, нашу жизнь здесь tal vez hace любопытной. nuestra vida acá como mínimo curiosa. И, конечно, дух Y этих claro, el полей espíritu состоит из de атомов и estos ионов, campos мы consta такие de молекулярные átomos e больше, ionos, да, mientras que ионности, nosotros somos то más есть хаотических moleculares, состояний. estamos en el Но estado вот de когда люди Brown, стремятся как o sea, раз más типа caóticos. помедитировать, Cuando la gente даже trata если de meditar, допустим, мудрый спрашиваешь, зачем, он скажет, incluso si упокоить le себя, preguntan por qué, упокоить y себя. para Вот так, calmarme, упокой души. В конечном счете все calmar el alma. согласны, как бы не хотели. А, Ну, в общем-то, понятно, то есть дух Está с claro, молекулярным, el, el с молекулярным espíritu con строением, la мы construcción более molecular tiene низкосознательные, indicadores и вполне мы inferiores. можем это убирать в сторону, No потому что podemos разный уровень eliminar eso молекулярных porque los строений, они diferentes делятся niveles de по construcción своей molecular se степени dividen en su grado de принадлежения. tensión. Здесь больше, конечно, интересно рассматривать не молекулярные Y строения, si иначе consideramos вот это la construcción no такая molecular de более nuestro устойчивая. espíritu, es más И firme, задача que пакетирования es – la это tarea de более empaquetar, устойчивому o sea, llegar a положению una нашему posición más и firme, estable de каким nuestro espíritu, немолекулярному o строению sea, una приступить. construcción no molecular de nuestro И espíritu. вот, опять-таки, возвращаясь к Y пятому уровню, volvemos это очень al интересное, quinto которое campo, que es muy требует interesante, que элемент implica устойчивости, determinado desarrollo собранности, de reunión, de и который отвечает estabilidad, за наше, собственно, y es совершенство. Человек responsable de nuestro стремится perfeccionamiento. к Si совершенству, и alguien когда стремится к aspira al совершенству, это само стремление к perfeccionamiento, совершенству, есть некая частица совершенствования. y И вот это la тоже есть aspiración al показатель perfeccionamiento некого es творения, una которое у нас partícula del заложено, и perfeccionamiento, его es algo que надо tenemos рассматривать también как inherente y отдельно debe взятое природу, в развитии considerarse которой como una в состоянии naturaleza adicional усовершенствовать, donde al desarrollarla изменить или вообще заменить природу cambiamos o нашего духа. sustituimos la naturaleza de nuestro То espíritu. есть ведь вопрос, в конечном счете, духа – это вопрос пребывания в нас. El Как он espíritu, пребывает в нас, и вообще мы, когда si hablamos обращаем del на него espíritu, es свой cómo дух, vive, пускает, habita вот dentro de этого nosotros y cómo достаточно nos для духа обычного, comunicamos con él mismo. для нас. Вот. Так что вопрос, ведь больше допустить, чтобы наш дух не La- погибал. lo más importante Но es no видите, dejar a nuestro войти во espíritu morir, взаимодействие с ним и pero отношения с entrar ним en очень сложно. contacto Но видите, если мы con el были бы espíritu es muy difícil. реально Si образованными людьми fuéramos и посмотрели, personas как educadas в течение истории y люди consideramos выражали cómo отношения к en la своему historia духу, la даже gente сейчас в различных племенах, состояниях, expresaba actitud то мы hacia видим, su espíritu, veríamos muchas государственные cosas необразованные interesantes. аборигены Por ejemplo, Австралии, los aborígenes no какие-то educados en племена в Australia o Африке, pueblos en или África еще в Амазонке там o en оставшиеся Amazonia. Шипиба в конечном счете. Но в реальности Decimos que они no son настроены educados, на pero de hecho están, реальность, para настроены на ellos дух, es una realidad, взаимодействие с ним, están sintonizados con el которое не espíritu y es подвергает una сомнению, realidad para ellos no так как sometida a они dudas, и изначально dado que были в inicialmente сонастройке. estaban Мы не сонастроены sintonizados. с нашим духом. Nosotros no Вот, наверное, estamos наша sintonizados con главная nuestro проблема. espíritu y esa es la Нас не dificultad обучает быть в сонастройке с своим más духом. alta. No nos Это enseñan a тоже estar такое свойство. sintonizados con Очень nuestro espíritu. хорошее, Es un чтобы человека estado. отключить от самого себя.
Ну, или y de esa воплотить в forma себе человека. no activan el Ну, ser здесь почему это humano происходит? en la Как? Здесь persona. можно много чего сказать Podemos по hablar поводу. un Где-то sinfín да, вот acerca de где-то, eso. нехорошо, выйдем, да, значит, с революционным призывом, чтобы все. И вообще, давайте выберем президента духа, Por ejemplo, скажем. vamos a Ну, скажем, вот elegir там el есть presidente del живет espíritu. какой-то, Por не дух, ejemplo, а душа. vive alguien y Мы decimos, выбираем духа es buen su того президента. espíritu. O sea, Ну, мало того, elegimos что el espíritu de большинство este президентов, они presidente. по природе, то есть они следуют вот своим каким-то Muchos espíritus духовым de свойствам. presidentes siguen Вот. sus caminos, por así И decirlo, y понимаете, они и так все cualidades. выбраны O по sea, своему a ellos no сценарию. hay que Мы сейчас духа elegirlos, нового ellos выбрали в ya Америке, están например. elegidos. Да? То есть тоже интересно. То есть Eso es наблюдать, interesante как это observarlo, все происходит. cómo Это pasa todo eso. следствие, собственно, пакетирования духа. Todo es una Но вполне consecuencia de имеет la forma de возможность можно empaquetar пакетировать сейчас, понимаете, espíritu. так скажем, в хороших, может быть, условиях лучших, чем другой. Но вопрос-то все-таки в сознании, Todo se trata в de la том, conciencia какое мы положение y no en la в этом posición externa que занимаем. tomamos en esta vida. И, в общем-то, улучшить природу Mejorar la для чего naturaleza, нужно? Для ¿para qué того, lo чтобы necesitamos? выйти на траекторию Para alcanzar пути. la Нас же не trayectoria del случайно, у нас есть camino. некая O траектория sea, пути, tenemos una которая нас сюда trayectoria del привела. camino que nos Не trajo факт, acá. что мы сможем даже по Eso no ней significa вернуться. que podemos Вот. volver por Хорошо este еще camino. Sería улучшить эту bueno траекторию. mejorar además esta trayectoria. И вот этот вот процесс Y este proceso одухотворения, de да, который мы espiritualización проходим, он por el еще cual ускорит, pasamos, что мы ¿qué es lo que pasa? принимаем сначала, Aceptamos, осознаем después сознание, потом conocemos la развиваем conciencia, сознание después desarrollamos la conciencia внутри нас. dentro de То есть в этом nosotros. плане очень Y en este пример caso даосской es muy алхимии, buen развитие ejemplo en la бессмертного зародыша. tradición taoísta, el Это как desarrollo раз del и feto развитие embrión inmortal вот этой es el одухотворенной desarrollo de esta природы naturaleza внутри нас espiritualizada и dentro de выращивание душ nosotros и y совершенствование crecimiento y замену, perfeccionamiento o sustituto del если espíritu, мы имеем более si слабый. tenemos uno más Но, в débil. принципе, все, что я говорю, это не есть Todo lo que монолог. dice Да, это было заначато во времена, когда sería importante para естество los человека tiempos cuando стало la углубляться. gente, Да, то есть ведь вначале el estado была corporal более de оболочечная, la gente empezó да, a ser более, más так сказать, materializada. явная Antes los физическая cuerpos оболочка, de как мы la сейчас. gente Потом era они más como nublina, no eran более tan грубой, densos como ahora. получалось, Y что con el tiempo se hacían cada vez más, сам дух, más он groseros, имел más свою materializado. O материализацию. sea, se produjo esta Телу materialización del потом cuerpo понадобилось, чтобы y спрятать, después защитить дух tendrían que внутри себя. guardar Вот. y esconder el Изначальный espíritu египтян dentro. Ба, El да, espíritu inicial va назывался, да, то есть душа, en los которая, egipcios, в así se общем-то, llamaba el alma, направлена, и y que тело, está по representada por сути, el cuerpo которое предопределяет que predetermina свойства и las качества, ну, в какой cualidades степени y неизменные. las cualidades Ну, потом fijas, он начал que no cambian, меняться, pero todo вот эта después предопределенность, empezó a cambiar она стала опираться y esto, высшая предопределенность esta на predeterminación низшую empezó предопределенность, место, a где все это происходит. basarse en una Понадобился predeterminación сосуд, inferior. Por да, eso se или necesitaba сосуд un тоже vaso. получается тело. Y este vaso es Ка, el cuerpo, сосуд, то K. есть вот мы имеем O тело, sea, tenemos el которое cuerpo стало пониматься как que empezó a природа comprenderse духа. como la Да, очень naturaleza del интересно. То espíritu, есть muy interesante. душе Ба El пришлось alma делиться, va, debería да, то есть надо dividirse либо с товарищами по духу объединиться, o ну типа Ба объединился с Ха, и вот пойдем Va se поделимся этим. unificó con Вот. K Либо это делегирование части энергии o на delegar то, parte de что la energía может содержать a aquello que pueda и охранять. conservar Кстати, y это guardar. сформировало вот это понятие номов, Eso понятие formó el тотемов, concepto de los да, gnomos, энергии, de los которая tótemes, обладает или cuya energía, аккумулируется в том или ином donde la месте, energía se acumula o пространстве, está en determinado который lugar носит del это. Можно espacio. сказать, тотем– O это sea, el дух. tótem es un То есть espíritu, podemos определенное decir. место.
o sea, determinado lugar обладать той или иной donde энергией, соответственно, притягивает entra determinada ту или иную energía силу. y atrae determinadas cualidades. Свой вид дыхания, свой вид Tiene su forma напряжения. de tensión, de respiración, И там формируется цикл y жизни. ahí se И forma el самое ciclo de la интересное, vida. Y что lo цикл más жизни interesante es que el ciclo de la vida египтяне de тоже los стали определять egipcios, как дух, ellos да, или empezaron a иб, determinarlo como да, то espíritu, есть цикл ib, жизни, o sea, el ciclo de la который vida заложен que es inherente обстоятельства места, del времени, lugar, el tiempo, условий condiciones de проживания, la vida, который que se рассматривается considera как одушевленный como процесс, proceso да, espiritualizado. кстати, которого, в общем-то, сам процесс рассматривается Y как el дух. proceso mismo se Очень considera такой como espíritu, интересный, muy interesante. конечно. Ну и хотя это есть в нас, и это Y связано eso также с lo сердцем, tenemos да, dentro которое de nosotros, está накладывает relacionado некий ритм, con el и он corazón, определяет. donde tenemos un И ritmo que вот это как раз determina. понятие Y el о concepto de одушевленности la сердца, потом espiritualidad, одухотворенности de la сердца, animación y оно después тоже имеет espiritualización del corazón, свою tiene внутреннюю природу, su вообще naturaleza interna. процесс, то есть O внутри sea, нашего el тела, proceso dentro de процесс nuestro тела cuerpo, цикла, el proceso который, del в ciclo, общем-то, задача которого cuya tarea es совершенствовать perfeccionar отчасти природу l- Ба, ну и здесь небольшой parcialmente la здесь может играть naturaleza del пересечение Ba y с, también se cruza а, с душой con или el духом alma Ка, o к el чему мы espíritu придем. Но Ka, a lo вдалее que vamos a hablar. подобное же усиление, оно Pero este привело fortalecimiento к llevó звучанию. a un sonido. Звучание, которое El наделяло, и так sonido, o определялись и sea, звучание. determinaban a la Или persona según рем, su звучание. sonido o Также это ren, стало становиться que с empezó a именем. То есть человек обладает correlacionarse звучанием для того, чтобы con el проявить nombre. либо ба, либо это есть O транскрипция sea, o es Ba души o Ка, es la то есть transcripción del что-то alma Ka. добавочное, что O может sea, улучшить esto нашу жизнь. adicional que podemos Да, то есть mejorar тогда dentro de получается, мы nosotros. O имеем sea, 4 души. tenemos 4 almas. То есть и в реальности это же резонирование Y eso сознания, es когда мы правильно слышим звук, или resonancia de la хотя бы conciencia постоянно cuando взаимодействует escuchamos с звуком, как correctamente с мантрой, el правильно sonido y cuando подобрано. interactuamos con el sonido В como un древности так mantra все называли en la согласно antigüedad. какой-то силе. Por Например, ejemplo, называлось llamaban una согласно fuerza определенной según душе. То есть это determinada слово alma. «ба» O sea, el alma впоследствии Ba наименование, да. obtuvo un nombre. Потом мы их стали соотносить Después с именами empezamos богов. a Да. relacionarlos con los nombres de los Каждый хотел dioses y соответствовать cada или uno резонировать, quería или предлагалось ему resonar для o усиления своего interactuar духа o se le звучание ofrecía согласно какому-то interactuar более con un высокому sonido свойству. de А calidad иногда и más alta para негативному. Знаете, perfeccionarse. когда A veces es человек начинает negativo там cuando la заниматься persona или empieza когда-то a там practicar той или иной вере, ему o, дают имя. y, por ejemplo, Это le ведь dan задача un как раз nombre для determinado. Es la усовершенствования. tarea para Хотя во el время практики mejoramiento, практикующие aunque ему дают durante la práctica имена, направленные на les dan вскрытие человека. То есть nombre он para abrir видит свои какие-то la свойства и persona, качества, ему para ver могут determinadas cualidades. уничижительное какое-то имя O, выдать, но это y тоже puede уже ser también un проблема. nombre То есть destructivo, иногда pero se da воспалительные имена не очень хороши, para то есть для природы, abrir la naturaleza. которую надо, конечно, уметь определять и обозначать. Y esa naturaleza hay que saber И, в determinarla, общем-то, в конечном счете denominarla, человек claro. живет, он либо излучает энергию, Y либо он ее поглощает. la И человек gente o излучает энергию, irradia energía o la вокруг, absorbe. формирует вокруг себя Una поле. persona que Очень irradia интересное, да. То есть, одно дело, energía мы живем в каком-то forma поле, determinado campo. Una мы cosa живем es cuando vivimos вокруг dentro того же de un поля, которое campo живет в o другом поле. cuando А vivimos это en тоже nuestro дух. campo dentro de Да, otro тоже campo. понимается как дух. То Eso есть мы también se очень comprende делаем como одухотворенным. un Но espíritu. самое También lo одухотворенное сразу это hacemos поле, если мы энергию изливаем. espiritualizado. Это Estamos поле, если мы espiritualizados, удовлетворяем, оно живет. creamos Это otro вдруг очень campo, становится. Да? То есть это campo que скорость es движется. espiritualizado y Если мы después pueden haber продвинутые más y и más. O так, в sea, общем-то, somos como una вглубь всего. mamushka. Единственное, что это не обязательно делать, нам надо углубляться внутрь Claro, hay себя. que Ну, по крайней мере, profundizarse uno dentro de sí окно mismo. предлагается, Pero por lo menos египтяне уже предлагали, los да, egipcios что человек, ofrecían собственно a la говоря, себе persona держал как бы
неком саркофаге, mantenerse como en на пункте сохранения. una Так вот, ley de la АВП conservación. надо понимать как пакетирование духа. O sea, también se comprendía como И empaquetar el espíritu, como un sarcófago. вот в этом как раз аспекте Y en можно este aspecto es определить interesante еще один determinar принцип un формирования principio más de души formación сихем. del alma, Sigem. Сихем, да, это когда мы Sigem увеличиваем es объем cuando энергии, не качество aumentamos энергии, el а объем. volumen, no la calidad, el Да, volumen это de la очень часто energía. встречается и у практикующих, Se либо ve пассионарных людей, они muy, приходят, они увеличивают объем muy a энергии, menudo. La но не gente увеличивают качество, aumenta el volumen de su улучшает качество. energía, pero no И этот mejora la объем, calidad de он su energía. становится Pero таким este огромным volumen объемом, es да, там así enorme начинает y este empieza а, трамбовать себе дорогу, да, и a controlar a la двигать persona в удобном ему состоянии. Но это тоже en un вид estado души. cómodo para la Единственное, что persona. она Eso распадается también es una vida в del разлетах alma, pero пространства. Это, конечно, зависит, se какая степень descompone. объема Claro, todo высокий. depende del volumen. Если уровень сцепления Si el nivel энергии del невысокий, enganche даже увеличивая объем этой de энергии, la она будет energía no es alto, incluso si aumentamos ничего с ней плохого не el сделаем. volumen, no Она podremos распадается. hacer nada И con esta уже, energía, se конечно же, descompone. потом вот этот Y después фактор de очень важный, todo esto, este factor и importante который, в общем-то, заменяет многие предыдущие, que это sustituye связано muchos с anteriores, está relacionado душой con К. el alma То K. есть что мы можем O сделать, sea, усилить ¿qué для того, podemos hacer, чтобы fortalecer улучшить para свою mejorar душу Ба nuestro или alma Ba ее даже o заменить, sustituirla, трансформировать. transformarla? И это стало очень важно. Собственно, это Y eso se hizo muy стало и основой, importante y se как я считаю, convirtió en формирования base de алхимии la в formación Египте, de la потому что alquimia надо de los начинать было egipcios, porque трансформировать энергию для deberían того, чтобы transformar la energía поменять, para так сказать, cambiar свою судьбу. su Потому destino что Ка– это incluso, уже porque K попытка ya es un изменения. intento de Она cambio. может не увенчаться успехом, но Puede сам que no процесс очень tenga éxito, важный, pero очень es un интересный. importante proceso e А, interesante. в конечном счете, если слабый Ба, можно этот Ба и заменить. Si tienen una Ba débil, pueden Ну и cambiarla, sustituirla. когда мы серьезно Pero cuando занимаемся practicamos с seriamente, духой К, trabajamos согласно древнеегипетской con el alma традиции K, душе, да, тогда мы формируем еще entonces усилия. formamos То además есть вот эта esfuerzo. Hay un воля, concepto внутренние mm, силы, это вот отчасти это de и voluntad хека, interna, es тоже Heka, как душа может que también se распасться, puede но ее considerar задача como alma, работать с pero su помощью уровня tarea К. es trabajar en fortalecer И K. это очень такое любопытное Es свойство, una внутреннее свойство, cualidad но отдельно curiosa можно dentro de la otra cualidad рассматривать, да, как творящий, y созидающий se puede силу. considerar como una fuerza Ну и потом creativa. уже, собственно, остаются у нас два самых высоких, Mm, таких свойства, Después tenemos dos которые cualidades связаны с altas тем, что мы relacionadas con все-таки que de физическое todas тело formas tenemos un cuerpo подчиняем físico que телу духа, obedecemos al и cuerpo тогда del у нас мы espíritu получаем y entonces из obtenemos духа Ба делаем дух Сат. del espíritu Ну, Ba, это hacemos espíritu люди, Sat. занимающиеся практиками La бессмертия, gente que hace достигают prácticas нетленности de тела, inmortalidad вот они достигают состояния Сат. alcanzan el cuerpo que no se Которое descompone, alcanzan el estado de уже не Sat. определяет, что в нашем теле что-то излишнее или O надо sea, no se отбросить determina que это hay algo en nuestro cuerpo innecesario физическое тело, o да, и tipo освободить, так сказать, дух abandonar или душу. el Речь не идет cuerpo, лишь о liberar su espíritu. самособлаждении, No se trata de есть речь о liberación, группировании. sino de Кстати, agrupamiento, мумификация agrupación. O sea, и la выполняла была попытка momificación fue выполнить эту un задачу, intento de cumplir но con как esta бы не tarea, получалось. Но это que no tenía совершенно mucho éxito, pero верно, no, но no, tampoco es надо tan учитывать, чтобы correcto частоты decirlo, пространства pero были такие, hay что que они не considerar блокировали. que las frecuencias Да. del Дальше espacio eran así que остается у нас permitían полная este трансформация proceso. Y después тела и viene la достижение пятой transformación Аху, completa del да, cuerpo, Aju, el logro de la luz. духа, который También можно es un достичь, espíritu когда que se puede lograr физическое cuando la gente трансформирует тело, transforma el как это cuerpo было, так скажем, como era, популярно в свое время, en su momento era интересно потом interesante y popular и любопытно y даже curioso. многим
hoy en día. поэтому надо рассматривать, También hay que considerarlo что эта идея очень que важна, esta и idea es поэтому мы muy существуем importante в макрокосмосе в том или ином виде аху. porque vivimos То en el есть в нейросети, macrocosmos en una который forma de ajo, определяет поле нашего тела, в том поле, в котором мы находимся. То y есть, и вот это вот существование, que проникновение в дух, да, o оно sea, se trata de la так или иначе penetración en el espíritu. De обуславливает todas formas, компакетирование духа. se determina el Так concepto de или иначе, empaquetar el условно espíritu, или безусловно, рационально или рационально, racional o irracionalmente. двигаемся в эти задачи каждый день. Movemos a las tareas de empaquetar el И espíritu вот, de todas например, formas. Por опять ejemplo, возвращаясь к практике, volviendo a да, las то есть prácticas, попытка el intento тела в покое, del cuerpo en quietud, достижения, да, o sea, гармонизации, el это вот есть logro de la armonización, de la armonía, потребность у es каждого, una necesidad de cada собственно uno, говоря, человека. de cada persona, de cada ser Это humano, успокоить, сохранить, de calmar o усовершенствовать свой conservar дух. o perfeccionar su И это espíritu. очень концепция важная, Es un concepto bien importante, так как оно формирует, dado que forma собственно, тельные последствия. determinadas И consecuencias. если мы хотим, чтобы после нас что-то Si осталось, queremos еще лучше que улучшилось, algo quede нам нужно después de это nosotros o учитывать. incluso si se mejora, debemos considerar, tomar en cuenta И то ese есть factor. причина Y la razón ведь появления нашего духа — de la это то, что в aparición de нас, nuestro конечно, espíritu происходит, es que, а, то, что сгруппировано усилиями и es que даже entra algo que está agrupado por физикой и энергетикой esfuerzos, родителей, la física y la эффективно energía наработали. de Да, de nuestros компакетирование духа — padres вот y это то, что también мы qué es lo наработали. que hemos И здесь не trabajado. скажешь, что важнее. Y aquí no se То, puede что от decir нас пришло, то, cuál es что как-то más нас, importante, как aquello que нас vino a зачали, nosotros, cómo nos или concibieron, что мы в конечном счете o qué сделали es с lo этим. que hicimos a Да, fin это de и cuentas con может один todo из eso. трех доминирует в конечном Cada счете. uno de esos tres factores puede dominar, claro, И ведь каждый из этих трех, y cada uno de оно estos влияет tres на вот эту influye структуру en нас, nuestra estructura которая interna que порождает genera вот это условие esta condición para формирования la всех, formación, если по египетской según концепции, el concepto de Egipto, 10 или даже 11. 10 o u А, 11. Ну, в принципе, правильно все-таки говорить Sería más correcto decir 10, да, 9 incluso видов духов, tipos как de это дальше, espíritus, светимость, dado que después se trata это de уже такой luminosidad. уровень, Es un nivel который он может быть достигнут, мы не можем que его puede ser alcanzado. No определять. lo podemos Хотя в determinar, теории aunque en teoría можно это получить. podemos Да, то есть, obtenerlo. ведь видите ли, среди нас ходят какие-то светимости, O sea, да, в entre конечном nosotros счете, andan и они обладают этой luminosidades que природой. posean Просто esta видите ли, их naturaleza, pero сознание su не очень conciencia no вписывается se inscribe muy в bien en la сознание conciencia de сверхъестественного, aquellos que да, и не andamos acá, понимает, sin comprender, почему они, например, ставят булочную за булочкой, да, потому что тут светимое тело есть, он porque не no обучен están, вот nadie этим les делам, лучше enseña не cómo vivir обучены, acá. да, они говорят, не Nosotros можем, tampoco estamos мы не educados. добиться никаких чудес, вот, и так вот у нас и выходит. Liberar el Но, espíritu в de общем-то, aquello que lo освободить дух descompone y lo от того, что его destruye разлагает, es то, una что buena уничтожает, tarea. ну, такая неплохая задача. Y mucho está И ведь relacionado con los многое procesos de связано, nuestra конечно, с vida процессом нашей y жизни, en las condiciones да, en и que vivimos. O sea, условия, se trata в del которых мы espacio. живем, ну, имеется в виду пространство, в конечном счете. Y lo más И difícil para самое, nosotros конечно, сложное es la для нас — respiración, это debido a la respiración поверхностное superficial дыхание, y la и incomprensión de la circulación de la energía, la невоспринимаемая alimentación циркуляция de la cual энергии, hablamos, питание, о чем уже que no nos говорилось, permite desarrollar и sobre todo позволяющее la развивать conciencia del выучить espíritu. сознание Una как persona стоять, потому что человек que no se чрезмерно alimenta питается, он не correctamente может no puede развивать, ni desarrollar ni mantener la conciencia, поддерживать ni su сознание, propia conciencia, не ni la свое собственное conciencia de su espíritu. сознание, ¿De да, qué es conciencia а, podemos hablar?
какое сознание, да, причем человека после ¿Qué какое conciencia tiene сознание una человека persona после que comió читания rábanos y otro que Бхагаватам, comió чтобы salsichas? вообще понимать разницу. Era en Rima, А, en ruso, И por eso nos dio думаю, como этот вопрос ejemplo. Es una cuestión que no se puede нерешаемый. solucionar, Да. pero cabe Но он señalarla. может быть Para обозначен как aumentar la таковой. frecuencia de nuestro Но чтобы espíritu es повысить частотность importante своего la духа, в fuerza de la общем-то, конечно, должна conciencia сила сознания y la alimentación почувствовать, debe mantener aquello que кровь alimenta должна la пойти за счетом conciencia. Aquí hay que aclararse царь-сознания. ese tema porque la И sangre это надо разобраться, потому что es una кровь, да, sustancia грубая gruesa de субстанция alimentación, питания, no попадает mantiene в la дух, conciencia de поддерживает alta высокочастотность frecuencia, сознания. aunque una persona puede nacer Тогда, да, con человек может altas развиться с condiciones de высоким качеством conciencia сознания, y de a ну, poco просто так его bajarla. потихонечку Bueno, más тушить. despacio que Ну, гораздо otro, медленнее, por чем у ejemplo. другого. O sea, la idea de la То есть cristalización идея del кристаллизации cuerpo тела, конечно, она должна быть в debe контактуальности, permitirnos чтобы movilizar el попробовать espíritu, мобилизовать дух. pero lo más difícil Ну, es alcanzar la самое física сложное del espíritu. постигнуть Vamos a физику духа. no hablar Давайте мы de la física del все-таки не espíritu, sino физику de духа, nuestra потребности necesidad наши на вот это вот de некое calmarnos en un sentido укоренение normal, себя в таком нормальном смысле donde buscamos слова, где мы intereses relacionados con nuestro espíritu cuando la persona ищем trata de как раз encontrar интересы, связанные с нашим духом, да, когда человек там diferentes пытается найти cualidades цель, que а, agitarse por иные cosas, свойства, чем destruirse, себя раздражать, там, incluso разрушать в molestar ней, en los procesos de su vida. в общем-то даже мешать в процессе своей Este tema, жизнедеятельности. Вот, hemos собственно, razonado un poco эта acerca de este tema, тема, она вот таким analizado, образом y мной tal vez haya algo порисовалась, interesante dentro, ¿no? и думаю, что что-то в Y этом él lo есть, dijo. между прочим. Вот. Y ahora, И что-то где-то сказал tranquilamente, en точно. calma, Ну, conservando la naturaleza de сейчас nuestro espíritu, спокойно seguimos сохраняя viviendo. природу своего духа, Aquí, aquellos que no мы conservan su espíritu, de продолжаем hecho, жить. no, Те, кто no vienen живет и acá para сохраняет escuchar, природу своего духа, он, собственно, не придет сюда слушать escuchar a una persona непонятного desconocida como él. э, Hasta la спикера в próxima. моем лице. Всего доброго.